Знакомые звуки. Не можете спать рядом с мужем. Давайте разбираться. Храп является следствием отека слизистой и набухания основания языка. В самых запущенных случаях храп причиняет дискомфорт как пациенту, ему просто тяжело дышать, так и окружающим. Спать в помещении с таким человеком невозможно. Существует две основные причины возникновения храпа. Первая – это лишний вес. Здесь вам необходимо последить за питанием, заниматься физической активностью. Вторая и самая основная причина – очень грязная печень. За способами чистки печени в домашних условиях добро пожаловать в мой телеграм-канал, прочтете статью и в течение недели избавите вашего мужа от храпа, и спокойный сон вам гарантирован. Также в телеграм-канале я рассказал о причинах, по которым вы просыпаетесь по ночам. Жду вас, ссылка в описании профиля.